Президент да. не имеет права это комментировать, это его личная позиция. Он ее показал. Но я считаю, тут не надо на... перекладывать его личную позицию на позицию других кандидатов. Потому что каждый бы вел себя по-своему. И это была бы его позиция. Поэтому я думаю, он поступил так, как он... Наверное, хотел ну, как поступить, хотел, да. как, понимая, считает как считает правильным, понимая, что э, больше он таких указов вот, в ближайшее, mm -hmm. по крайней мере, будущем мы не видим, что появится возможность подписывать. Жизнь очень удивительна, может, через 10 лет он mm -hmm. будет yeah. еще раз президентом, но вот ближайшие, там мы понимаем, 5-10 лет он президентом Украины он уже такие указы подписывать не может это объективно и он тоже здравомыслящий человек он пообещал своим избирателям он пообещал тому основному электорату с которым он жил работал э, западный ну, что понятно. он это сделал но перекладывать его мнение на всех остальных кандидатов не нужно. То есть, также можно сказать, там и проеци... не нужно, но и проеци... на политическую борьбу оно все равно проецируется. У нас 2-3 минуты максимум. Скажите, пожалуйста, готова ли область ко второму туру и, может быть, еще? Если uh, есть область что сказать? на сегодняшний день абсолютно готова. Мы давно развернули uh, все комиссии. Сейчас идет формирование новых составов комиссии, потому что они же будут на двух кандидатов распределены. И сегодня область, по сути, выходит на финиш напрямую. Последняя неделя перед uh, выборами следующими. Я думаю, что сегодня очень важно, чтобы каждый житель области uh, попытался поменьше слушать и читать разную агитацию, которая происходит, а попытался для себя сделать выбор, что ему более близкое, что ему понятное, что ему более родное где его будущее, где, какую он систему видит дальше для государства. Он видит какую-то авторитарную жесткую систему, или он видит все-таки европейскую систему ценностей, когда будет действующий парламент, когда очень много политических лидеров, когда действительно в стране свобода слова, когда есть отдельно власть, отдельно бизнес, а не так же, как сейчас может получиться, что и бизнес, и власть все в одном руках и в одном регионе. Это тот момент, когда многое зависит от людей. Хотим изменений, значит, и оставить себе шанс, надо голосовать за Тимошенко. Хотим э, пойти в другую систему координат, такую советскую, красивую, она тоже неплохая, но там у тебя совсем другое количество шансов и успехов, значит, это надо тогда идти в другую сторону. Я не хочу кого-то там давить или переубеждать. Свое мнение, свой выбор я уже сказал, и считаю, что главное достижение, которое получила Украина, на то, что мы вот так вот сидим в эфире, об этом говорим, Второе то, что у нас есть и остался этот выбор, хоть, хоть какой-то, и третье, что мы э, для себя получили свободу слова, получили нормальную страну, на которую начали по нормальному честно обращать внимание в Европе, которая только э, стала на ноги, получила 18 лет полнолетия и которая может стать очень сильной европейской страной, богатой. Я бы хотел, чтобы, конечно, мои дети, дети там, моих детей, внуки и так далее, чтобы они остались в стране, которая будет жить по европейским правилам. Там, где будет понятная зарплата, откуда она начисляется, где будут европейские компании, рынок и так далее. Но и не закрывать отношения с Россией. Считаю, что в этой ситуации нужен политик, который умеет ориентироваться, очень быстро соображает, который сможет оставить Украину интересной для мира, а не тот политик, который ее окончательно закроет и развернет только в одну сторону. То есть я бы хотел, чтобы мы это понимали. Я думаю, что даст Бог, вот эти выборы все-таки переломят настроение. И дадут возможность Днепропетровску не стать все-таки пригородом Донецка, а стать родиной президентов. Вот я это не один раз говорил, еще раз говорю. Спасибо, Виктор Васильевич. На самом деле парадоксальная ситуация. С одной стороны, вроде бы теперь не 18 кандидатов, а 2. То есть выбор выглядит значительно проще, да, на самом деле он стал кратно сложнее. сложнее. Спасибо вам. Спасибо, Спасибо уважаемые телезрители. До свидания. Спасибо.